Всем привет, я Стас Краснов, это про Крым. Оказывается, международные санкции против России все-таки работают. Десятки инвестиционных проектов, которые работали в Крыму, прекратили свою деятельность. Для обычного гражданина Украины сложно вообще понять, что это за санкции, как они действуют. Чтобы разбираться в них, нужно разбираться в экономике, в геополитике, в политологии, в каких-то международных отношениях. Поэтому жители Украины они обычно просто верят на слова СМИ то что какие-то новые санкции вводятся какие-то отменяются и думают что вот все хорошо в мире что эти санкции против России не работают в России очень плохо я не экономист не профессиональный экономист поэтому я очень субъективно может быть неправильно но оцениваю работу этих санкций по курсу рубля относительно доллара я сижу за этим и, как все помнят, в начале 2015 года рубль сильно просел относительно доллара, давали около 80 рублей за доллар, но после этого рубль все-таки выровнялся и уже стабильно долгое время находится на отметке около 60 рублей за доллар. Для меня это значит, что санкции не очень-то и действуют на Россию, у нее экономика стабильна, к сожалению, в отличие от нашей экономики, где гривна постоянно дешевеет. Но все-таки, как я убедился, инвестиционные проекты, которые работали в Крыму, они прекратили свою работу. А именно, многие международные инвесторы, например, те, которые вкладывались в крымские морские порты, они ушли из Крыма. Также был казахский капитал, который вкладывался в Феодосии, в нефтяную промышленность, тоже ушел. Кроме этого, такие крупные предприятия, как Черноморнефтегаз и Крымэнерго, были захвачены или же, как говорят оккупанты, национализированы. Поэтому тоже международные инвестиции, которые там были, они прекратились. Что вообще значит отсутствие международных инвестиций в России и в Крыму? Это значит, что доступ к высоким технологиям прекращен. До оккупации Крыма практически все высокотехнологичные устройства поставлялись из-за рубежа. Соответственно, все строительство сложное, но происходило с помощью этих технологий. Россия, как источник сырья, она не обладает такими технологиями, и поэтому многие проекты в Крыму просто заморозились, Европейцы не поставляют, даже такие лояльные страны, как Китай, лояльные к России, они тоже уже отказываются поставлять свои технологии в Крым. Ну, хотя, когда протягивали высоковольтный кабель на Керченский полуостров из России, то китайцы это сделали без разрешения совести. Самое главное во всей этой ситуации, чтобы украинские чиновники тоже подключились к санкциям и перестали вести свой бизнес на территории России. Затраты России на оккупацию Крыма в 2016 году увеличились до 100 миллиардов рублей в год. Так называемый министр финансов Ирина Кивика сообщила, что Россия выделила на оккупированный Крым прямым финансированием 80 миллиардов рублей и непрямым финансированием еще около 20 миллиардов рублей, что составило на 20% больше, чем в 2015 году. Эта сумма на 35% состоит из субсидий, что на 80% больше, чем в прошлом году. Но при всем при этом бюджет Крыма все равно испытывает дефицит в 19 миллиардов рублей. То есть неудивительно, почему оккупанты так звереют, проводят какие-то форс-мажорные, экстраординарные меры по наполнению бюджета в виде безумных операций «Должник» по выбиванию долгов из каких-то оштрафованных людей, в виде обложения налогами крымских котов и так далее. Ну а где же все эти огромные доходы, которые до оккупации якобы, по мнению пророссийских активистов, крал Киев? Все же говорили, что Крым обеспечивает все западные области в Украине, что Крым сверхдоходный, и стоит только Крыму отделиться от Украины, как все заживут богато. Но реальность она полностью разрушает все эти шизофренические бредни пророссийских активистов. Крыму, и теперь им живется не так-то хорошо, как раньше. Так ожидаемый крымской ватой российский рай никак не наступает. Севастопольцы жалуются на оккупантов за то, что их севастопольские больницы разваливаются. В интернет попали фотографии некоторых севастопольских больниц, где видно, что там уже обсыпается штукатурка. То есть практически за три года оккупации не было вложено ни рубля, ни доллара в эти больницы, ни в ремонт, ни в оборудование, ни во что. Поэтому у них сейчас ужасное состояние. То есть они держатся фактически на запасе прочности, который еще остался до оккупации. Конечно, до оккупации с украинского бюджета не очень-то хорошо финансировались больницы, но они все-таки хоть как-то финансировались. И те, и те рекламные несколько месяцев, которые были сразу после оккупации с бесплатной медициной, они все уже закончились. Может быть, Севастопольцам пора уже начать что-то делать? Но пикеты с просьбой, чтобы Путин помог, конечно, проводить не стоит.